Здравствуйте, уважаемые телезрители. Сегодня у нас в программе «Автограф», в принципе, как и всегда, очень талантливые, интересные и известные гости. Если говорить о конкретно сегодняшнем дне, то тут 100% подходит фраза, что лучше один раз увидеть, чем сто раз услышать. Итак, давайте знакомиться: Театр теней «Теулис». Театр теней Теолис существует уже пять лет. За это время он получил признание во многих странах Европы и других континентов. Постановка театра Теолис – это оригинальное сочетание акробатики, театра, оптических иллюзий, звукового сопровождения и видеопроекций. Театр теней Теулис доказывает, что все фантазии можно притворить в жизнь с помощью теней человеческого тела. Сегодня действительно интересное событие. Почему? Потому что многие, как и я, которые не раз смотрели ваше выступление, ни разу лично с вами не были знакомы. Давайте знакомиться поближе. У нас сегодня в гостях, естественно, Виталий Сусловец, режиссер театра «Теней Таулис» и актриса Алина Неменко. С вами поближе. Вам добрый день, добрый вечер. Кто когда нас будет смотреть, как ему будет удобно. Восторги восторге от того, что происходит, и от того, что вы у нас в городе, и что действительно вы привезли свою постановку в город Винни. Когда готовился к программе, начал немножко читать и про историю самого театра Теней, прочитал, что появился он еще больше 1700 лет назад и в Азии. Хотелось узнать и вашу историю, как появился театр Теней Теулис в вашей жизни. Я не так долго живу, но хотелось бы. Да, ну не так мало, как театр. Театру на самом деле чуть больше четырех лет. Ну а как он создался, наверное, более случайно был период занимались ивент э, программами занимались с компаниями делали специально под каждую компанию свои мероприятия и нам один раз попросили ребята нам нужен театр теней ну я не сном не духом мой партнер то же самое давай посмотрим что это посмотрели можно можно но ну, мы всегда говорим что мы это можем сделать а потом уже начинаем делать то есть, в принципе, вы пошли, как бы, с одной стороны, и на условия заказчика, но тем не менее, вы в этом плане отчаяны и берете всегда за самое даже, пускай они будут сложные какие-то задачи в жизни. Ну, мы все-таки авантюристы, артисты, авантюристы. Я думаю, эта авантюра получилась. Ну, так сложилось, что у нас не было актеров, и компания хотела не артистов, а своих сотрудников. Угу. Ну, и вот это было самое сложное. Восемь репетиций, восемь сотрудников. В итоге, через 8 репетиций, получили результат. Посмотрели со стороны, хм, неплохо. Подумали, давай соберем танцоров, акробатов и что-то слепим. Ну вот, буквально через 2 недели после этого выступления состоялась первая репетиция театра. То есть, в принципе, можно сказать, после этой работы, через две недели, вы отмечаете день рождения театра Теней Таулис? Да, да. Ну, Последнее время мы не успеваем отмечать, потому что как раз зима, новогодние праздники. И вот уже второй год у нас никак. Мы все время откладываем на месяц, на два, на день рождения. Ничего, я думаю, что в любом случае это случится и случится масштабно. Тем более пять лет будет уже хорошая первая круглая дата, вы обязательно отметите. Алиночка, я вот хотел спросить, как Теулис появился в твоей жизни? Это также состоялось вот тогда, после корпоратива, через две недели, либо немножко позже? Нет, немножко позже. Я пришла в театр теней через полтора года, как он зародился. Но изначально я приходила на репетиции, иногда присутствовала, вот, но у меня не получалось быть в самом театре. А вот два с половиной года назад У меня получилось и вот с тех пор я в театре что тебя привлекло к самому театру потому что ну для украины это как не крути Роно диковенко э, почему именно театр теней вот э, возможно какие-то несколько аспектов которые все-таки тебя заворожили чтоб ты стала участницей театр очень интересно вот когда проектор до да, свет, <свят> свет вот и эм... Сидишь и перед экраном пытаешься придумать форму. Вот там тебе дали задание, и ты вот сам пытаешься ее как-то придумать своим телом. То есть это было придумано и до тебя, да, но ты не знаешь еще, как этого делать. Это завлекает, интересно, это новое. Ну, вот мне и вот этим это вот нравится. Ну, я думаю, что здорово. Если вот говорить про историю, да, немножко разобрались сегодня уже, да, грубо говоря, практически через пять лет, театр теней, Теулис это что? Как можно охарактеризовать? — Ну, это шоу-театр, скорее всего, потому что и танцоры, и акробаты. У нас не только тени, у нас не только какие-то глобальные номера. Есть шуточки, шутим иногда. Танцуем в тенях и просто перед публикой. Я думаю, это можно назвать шоу-театр. Это шоу-трупа, которая, в принципе, растет и развивается. Я думаю, дальше будет больше. В плане вот шуточек, да, сам юмор по себе сложный жанр. Очень. Как передать юмор без слов, без текста, а тенями? Даже не пантомимой, а тенями. Это, наверное, ужасно тяжело. У, ну, вышли из положения, у нас есть Страус. М -м -м, смешной. Ну, Страус и Страус, он просто смешной. И он у нас запел. Но когда он просто сам пел... Это было ну, не очень интересно, и даже как-то номерочек затянутый был, и чего-то не хватало. Ну, дали оппонента, а После этого зал просто взорвался. То есть все-таки это То был есть методом успех? проб и ошибок потихоньку-потихоньку, потому что юмор это очень сложно. Есть риск быть непонятым или вообще промахнуться. И люди не поймут, что это была доля mm -hmm. шутки какой-то да, даже, но, ну, тем не менее. Очень смешно даже нам смешно, когда мы что-то делаем, то есть ржем. Если честно, мы не смеемся, мы просто ржем. Вот если говорить про актеров, да, вначале у вас было 8 человек. Сейчас поменялось количество? У вас стало больше, либо кто-то поменялся, либо кто-то добавился? У нас сейчас было 8. На сегодняшний день у нас в составе, я говорю сейчас про один состав, 10 человек в тенях и 3 танцора, Итого 13 человек. 13 человек. Плюс техники администратора наш Леша, 14 человек, ну, Рома еще, 15 человек. Есть наш художник, которого никто никогда не видел. Ну, как и с... вас. 16 <свят> 16 Во время выступления, в принципе. Ну да, так вот исторически сложилось. Нет, я выхожу сейчас, э, моя тень кланяется. Я не выхожу на публику, выходят ребята. Не знаю почему, я даже не могу этого объяснить. Просто я знаю, публика стоит, я знаю, зал стоит, аплодирует. В зале овации я все равно никогда не знаю почему. Я не могу этого объяснить. Наверное, скромный. Ну, возможно, вот эта загадка она имеет какую-то вот эту эйфорию, вот этот восторг, потому что люди всегда рады чему-то неизвестному, тем более если это красиво подано и это отрепетировано. Я когда вот читал про то, как попасть в театр Теулис и кто там работает, это акробаты, это гимнасты, это танцоры. Есть еще какие-то характеристики, по которым вы, возможно, подбирали ребят, возможно, будете подбирать, если будете расширять. Юнористы в плане по жизни балаболы которые любят разговаривать очень много рот не закрывается у нас таких два нет уже три ну без них как-то скучно и они все равно наталкивают на какие-то вещи люди которые умеют дурачиться то есть это наверное то что нужно театру то есть нужно не бояться быть смешным тогда ты сможешь передать намного больше эмоций чем просто вот, вот серьезный так как что обо мне подумают и тут начинается ступор ты ему говоришь делай одно, он, а я не могу, а я не могу. А вот эти балаболы, делай, не вопрос. Вперед. То есть люди не боятся ошибаться и они не боятся импровизировать, что очень важно, в принципе, в таком жанре. Импровизация очень важна, потому что за экраном происходит ну, каждое шоу, это постоянно разный алгоритм. То есть в принципе он выстроен, но все может идти абсолютно не так, как оно должно быть. И если ты уже попал ситуацию то нужно как-то выходить из этого так же как наш фотограф случайно он увлекся у нас фотографирует когда мы работаем понятно его не видно экран на всю сцену ничего не видно он случайно зашел в луч и появился на экране его тень Но, тем не он, менее, когда не когда помню. он это увидел его он убежал бедным вспотел мне пришлось забрать у него фотоаппарат и обратно выходить в кадр для того чтобы как бы не просто было видно, что вот кто-то ошибся. А уже как-то подчеркивает данную ошибку. То есть если мы сделали ошибку, то нужно ее как бы увеличить, утрировать. То есть, как говорит Станиславский, взял паузу, держи. Чтобы люди поняли, что так и нужно. Да. В принципе, они ни в коем в... случае не заметили какого-то подвоха. Алиночка, тебе как актрисе театра вопрос. Вот импровизировать сложно, ты уже привыкла или ты прям сразу пришла и, как говорится, быка за рога и сразу ну, вот привези... Бывает, смотря в каких ситуациях, бывает сложно. Еще главное, чтобы ребята, которые были вот рядом с тобой, они поддержали что -то да. mm -hmm. вот. потому что бывают такие моменты, что там кто-то где-то как-то отвлекся не зашел в форму и тебе приходится либо добавлять с собой ну, вот форму просвета, чтобы не было, либо чтобы звать кого-то ну, то есть вот, чтобы заходили и дополняли. Был момент платья собирали девочка отвлеклась. Вот как раз недавно, недели две назад, она не вышла в форму. И у нас мальчик сориентировался, за, ну, доделал платье. Вот, то есть такие нюансы бывают, и вот импровизация, да, нужно следить за всем. Правда, платье получилось коктейльное. Ну, ну, такой, не, не то, что планировалось, но платье. тем не менее. Вот в футболе есть такая штука, как запасные игроки. У вас, тем не менее, пускай есть импровизация, все равно все же процесс отработан. Есть ли дублеры в вашем театре? Дублеры есть, но это не запасные люди, это все, которые работают. Но шоу построено таким образом, что если один человек выпадет, то в принципе мы можем заменить действующими людьми, то есть дать больше нагрузки. Чуть -чуть. Но постановка будет выдержана? Она все будет точно так же. Сейчас вот, если вы уже начали говорить про ваш театр сегодня, конечно же, ваша постановка «Крик души», гастроли начались у вас с марта месяца, рассказать венечанам о этой постановке. Ой, почему-то все это шоу пытаются ассоциировать с номером «Крик души Украины». Это наша... С нынешней ситуацией. -то. Да. Но на самом-то деле и сам номер... Я не хотел войны. Ну, про войну. Ничего не хотел. Я и кричал, выпирался упирался руками и ногами. Я не буду. И нас пригласили в Италию на телевидение, на ток-шоу. Там тоже свой конкурс. Ну, типа наших талантов. Угу. И они не могли определиться, что же показать. Ну, мы им предлагали тот номер, тот, тот, пожалуйста. В общем, в итоге они говорят, сделайте то, чего не было ни на одном теле телевидении, и замолчали. Ну, мы думаем, что ну, новый номер, хорошо, думаю, новый номер. Что-нибудь про Украину, это уже спустя дня четыре. У вас столько событий на Украине. И я понимаю, что мне просто конкретно говорят. Что то это есть, в рамке? Ты должен сделать номер про Украину, про события в Украине. И остается до вылета три дня. То есть, в принципе, мы успели. Мы успели, приехали в Италию, показали этот номер. Нам режиссер говорит, а есть у вас еще что-нибудь? Да, есть, много номеров. Показывайте. Мы показываем какой-нибудь ну, номер сон. И они говорят, вот, хорошо, мы вот давайте его сейчас поснимаем, чтобы потом, когда будет эфир чтобы мы все показали красиво. Ну, поняли, то есть как бы крик души не показывается, показываем старый номер. Хорошо, отсняли. На следующий день, получается, мы отрепетировали в Киеве крик души, буквально за одну репетицию привезли, один прогон был перед камерами, его вроде как зарубили и отменили. Ну, отменили. На следующий день мы приходим, приходит приводчик, говорит, ребята, 99,9% будет работать номер про войну. — Вы удивились? — Я удивился, я удивился вообще самому подходу. Ну, они попросили, то есть они тоже должны были понимать, сколько времени у меня на подготовку номера. Потом они меняют свое решение, и понятно, номер сырой. Он ну, реально был сырой. — Не доработаем до конца, как вы привыкли, я так понимаю, работать, ну, да, доделывать. — Да, все уже... должно быть отточено, тем, тем более очень много беготни, а для театра теней беготня — это очень опасная вещь. То есть плохо видно, э, проектор слепит. И ты уходишь в темную зону, ты, в принципе, ничего не видишь. Ты выходишь перед экраном, ты что-то видишь, но кто-то тебя не видит. Можно столкнуться, покалечиться. Тем более бегаем там очень быстро. Ну, работаем так, работаем. Вот мы отработали этот номер, отработали чисто, хорошо, без завалов. Получили 100% поддержки публики и автоматом пошли в финал. То есть, вот так вот, вот так история вот. сработала и на руку, и в принципе, вы даже не хотя того, что вы сделали, получили такой результат. Я Но боялся, тем не менее, по... сейчас вы не утверждаете, что этот номер он действительно завязан с теми событиями, которые произошли в Украине. Это как бы ваши эмоции на тот момент. Это мои эмоции вообще по поводу войны. То есть, если посмотреть внимательно номер, то есть там есть. Просто картинка, антураж на фоне чего происходит. И поэтому некоторые люди привязывают очень сильно. Но сам номер, он против войны. Просто против любой войны. То есть независимо, это на Украине или где-то в другом месте. То есть мы просто выступаем против войны. Вот и все. Вот по поводу реалити шоу также вот один вопрос, ну как по мне он очень важен, потому что вы говорите что практически стопроцентную поддержку зала э, получили в Италии. Э, я знаю, что так случилось, что вы сначала вообще э, признание получили за рубежом, а не в Украине, что только сейчас вот в Украине да, идет волна театра теней Таулис и ваш непосредственно тур крик души. Как вы считаете, почему так? Возможно, Украина еще не была тогда готова к театру теней? Как она сейчас готова к этому? Почему сперва на Западе, а только потом уже дома? Почему так? Ну, наверное, это больная тема, и это больная тема очень давно. У нас на Украине и вообще по, по всему постсоветскому пространству, то есть всегда говорили, у нас ничего хорошего нет. И вот только когда наше что-то хорошее признает Европа или Америка или еще где-нибудь, но не у нас, вот тогда они начинают, ага, там признали, значит, что-то хорошее. Давайте посмотрим. Ну, я по-другому не вижу. Потому что мы были на Украине, мы очень много куда пытались протолкнуться. Нам просто говорили, ребята, отдыхайте. И вот мы отдыхали. Мы пытались на Украине, нам сказали, ребята, ну, вам еще работать и работать. И через два с половиной месяца мы подняли Чехию на ноги. Поэтому... Сейчас, Украина сегодня, и ваши планы в Украине. Готова ли сейчас Украина вот, э, к такому жанру, как театр теней, и непосредственно к вам, театру теней Таулис? Как сейчас воспринимает Украина и вот тур, который в начале марта у вас начался? Каждый концерт, финал, зал стоит. Я вижу много отзывов, я встречаю людей после спектакля ко мне приходила дочь моего партнера, она сейчас у нас работает пианер менеджером и вот мы ну, в Киеве стартовали. Она три раза, то есть в день было три представления, она после каждого шоу выходила на сцену, вся в слезах, пришла, говорит, я не могу, я плачу. Это было днем. Вечером, ну, там уже в 4 часа дня, она выходит опять на сцену, опять вся в слезах. Говорит, я не могу, я плачу. Говорит, Дашка, может быть, ты уже вечером в 8 часов придешь уже хотя бы там с водичкой. Говорит, я постараюсь. Приходит с водичкой и опять в слезах. Ну, я думаю, сейчас уже будем подводить вот итог нашего разговора о, о вас и с вами можно говорить о многие темы. И я бы вот хотел сразу сказать так на будущее венечанам о, о случае в Японии, когда вам зал аплодировал в 35 тысяч и это факт, и это есть большой гордостью и для нас, потому что вы наш все-таки украинский театр теней. Какие планы у вас на будущее помимо э, вашего тура? Ну, тур в украинский я. Уверен, он перерастет во всемирный тур, потому что даже на сегодняшний день мы уже ведем переговоры. Не только с украинскими компаниями прокатчиками которые э, возят артистов. Уже есть предложения и из арабских стран компаний предлагают нам туры по Европе, туры предлагают и в Америку. Э, но пока это все в режиме разговоров, но уже как бы, идут какие-то более четкие договоренности, уже более так конкретно. Пошла конкретика. Я думаю, из этого что-то будет. То есть в ближайшие четыре года будем кататься по всему миру. Я хочу, чтобы это были не надежды, это был факт. И это мы уже в следующей программе «Автограф», когда вы обязательно к нам приедете, уже обсудим и это. Пожелания венечанам от вас, Театра Теней Таулис. Пожелания венечанам. Ходите в театры, смотрите. Интересное, грустное, веселое. Смотрите все. Просто интересуйтесь и развивайтесь. То есть это самое основное. Украинцы очень, они очень открытые люди. И то, что делают украинские артисты, это ничуть не хуже то, что делают европейские артисты. А может быть даже и лучше. Поэтому приходите к ним на концерты, поддерживайте. А артисты будут всегда вам рады. Я хочу от себя сказать огромное спасибо, что вы пришли к нам. А вам сказать, что в гостях в программе «Автограф» у нас был Виталий Сусловец и Алина Неменко, театр «Теней Теулис», и они обязательно у нас еще будут. Вам творческих успехов и, конечно же, любить украинское.